чувствуется, что в вашей семье детям предоставлена большая свобода. Они полноправные граждане семьи. Ну вот даже вот то, что мама сказала, что она мне как подруга. И вот честно, да, у меня много одноклассников в школе, которые не могут так поделиться с мамой, и у которых не так налажен контакт, как у меня с моими родителями. И причем, когда она мне что-то там запрещает делать или что-то, я, безусловно, должна это понимать, потому что она беспокоится обо мне. И я понимаю, что некоторые вещи, даже если бы мне очень хотелось их делать, я на них не имею права, чтобы не разочаровать своих родителей. Эммануэль, я слышал, как ты распевалась в соседней комнате. У тебя такой голос сильный оказался. Спасибо. Ты учишься петь? Да, я учусь петь уже 5 лет, академический вокал. И это моя мечта была стать оперной певицей, она у меня до сих пор есть. Ты можешь что-нибудь показать из того, что ты умеешь? Чёртову дюжину детишек растила дома матушка моя. Ровно 6 девчонок, ровно 6 мальчишек, и один чертенок — это я. Помню, я слышала с пеленок, говорила вся моя родня. Это не ребенок, это дьяволенок, про чертенка, то есть про меня. Да, я всегда была. Пипита дьяволу, а дьяволы не любят унывать. Лишь пипита, но не спит и стыдно спать. Да, я всегда была пипита дьяволу. Я дьяволом всегда была, а дьяволом на все плевать. Какой ты звонкий человек. Очень понравилось. Спасибо тебе.